Домашний камин – мечта не только обладателей загородных частных домов, но и городских жителей. Тепло и уют, которые исходят от такого агрегата, подарит хорошее настроение даже в зимнюю стужу. Однако не каждое помещение позволит установить печь с дымоходом. В таком случае можно приобрести электрический камин с 3D-эффектом пламени. Электрокамины с 3D-эффектом, или как их еще называют, с эффектом живого огня, полностью воссоздают видимость горения дров. Такого эффекта удается достичь с помощью парогенераторов холодного воздуха. Принцип заключается в следующем. Пар выходит из поленницы и начинает подсвечиваться. Важным фактором в работе агрегата является яркость подсветки, которая отвечает за качество иллюзии горения. Она должна быть как можно выше. В отличие от печей с дымоходом, электрокамины имеют огромное количество плюсов, благодаря которым с каждым днем повышается их популярность. Современные модели обладают повышенной безопасностью. В случае чрезвычайной ситуации, они отключаются автоматически. Полное соответствие требованиям пожарной безопасности гарантирует спокойствие, как в доме, так и за его пределами. Помимо этого, электрические камины экологически чистые и не выделяют токсичные пары, которые вредны для здоровья организма. А благодаря отсутствию реального топлива исключено и выделение угарного газа. В отличие от своих газовых аналогов, данные приборы не нуждаются в наличии водяного пара, а отсутствие выделяемого дыма не требует выведения и установку дымохода. Присутствие термостата обеспечивает оптимальный температурный режим, а регулировать уровень подаваемого тепла можно будет и вручную. Расположение электрокамина с эффектом живого пламени в небольшом помещении может выполнять функцию основного источника тепла. В просторной же комнате электрокамин может играть роль дополнительного обогревателя. Еще одним большим преимуществом является мобильность. Автономную модель легко можно перемещать из одной комнаты в другую. Устанавливать прибор можно в любом месте, где есть розетка. Монтаж и демонтаж этого агрегата довольно прост и не нуждается в дополнительном разрешении по его установке. Такие камины очень просты в уходе. Достаточно протереть его от пыли влажной тряпкой. Для визуальной поддержки огня следует лишь время от времени менять перегоревшие лампы. Электрические камины по конструктивным параметрам делятся на следующие типы. Этот вид внешне напоминает обыкновенный камин на дровах. Он устанавливается в специальную нишу или просто вдоль стены на полу. Как правило, напольные камины устанавливают в гостиной комнате, чтобы придать ей больший уют. Такие камины отличаются небольшими габаритами и имеют колеса для более удобной транспортировки. Их можно легко перемещать из одной комнаты в другую, что очень удобно. Настенные электрокамины имеют еще два названия – подвесные и навесные. Такие модели больше похожи на декоративные рамы, которые вешают на стены. Этот вид электрических каминов с эффектом живого огня встраивается внутрь стены или устанавливается на портале. Они малогабаритные и экономят пространство комнаты. Корзинные электрокамины похожи на металлическую дровницу каминной формы. Такие печки станут отличным вариантом для помещений, оформленных в современном стиле, так как они имеют оригинальную форму и внесут свою изюминку в подобный интерьер. Угловые электрокамины считаются оптимальным для маленьких комнат, так как они не только экономят пространство, но и визуально расширяют его благодаря сглаживанию углов. Первое, что следует сделать перед покупкой камина, это разработать проект, который поможет определиться с его параметрами и характеристиками. При выборе той или иной модели нужно учитывать подходящий размер, который гармонично впишется в помещение и не будет его отягощать, или наоборот, смотреться слишком маленьким. Затем выбирается дизайн. Стоит обратить внимание на то, что прибор, украшенный резьбой и классическими узорами, никак не сможет вписаться в современный стиль, так же как и стеклянный агрегат с металлическими вставками не сможет гармонировать с классическим интерьером. Мощность обогревателя тоже очень важна, так как от этого зависит количество потребляемой энергии. Следует провести тщательный разбор электропроводки и убедиться, что розетка сможет справиться с мощностью устройства. Чем дешевле камин, тем ниже его мощность. Параметр мощности всегда указывается в паспорте агрегата. Более подробно с различными моделями электрокаминов с эффектом огня
Вы сможете ознакомиться на сайте, пройдя по ссылке в описании под видео. Подписывайтесь на наш канал и нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых товарах Видеомаркет.